или иначе, этот день навсегда войдет в историю нашей республики. 24 апреля 1990 года. В Алма-Ате начала работу первая сессия Верховного Совета Казахской ССР 12-го созыва. В повестке дня сессии один из важнейших вопросов – избрание президента Казахской ССР. По результатам голосования первым президентом Казахской Советской Социалистической Республики избирается Нурсултан Абишевич Назарбаев. Историческая истина гласит о том, что институт президента и первый президент появился в Казахстане 24 апреля 1990 года. Если соблюдать все правила, приличия и уважения своим законам, в то же время и самой нации, то мы должны были, если это нужно было, обозначить Днем президента 24 апреля 1990 года. Но Назарбаева не устраивает по сей день, что он избирался президентом Верховным Советом. Он же ведь всю политику манипулирует. И, по всей вероятности, ему захотелось Днем президента определить всенародное избрание его 1 декабря 1991 года народом. И то здесь есть глубочайшая фальсификация. Он избирался и Верховным Советом, и в декабре 1991 года народом президентом Советской Социалистической Республики Казахстан. Впервые в истории Казахстана Верховный Совет учредил пост президента Казахской ССР. На меня возложены эти высокие, чрезвычайно ответственные обязанности в наше нелегкое время. Огромное спасибо за большое доверие и честь, которую вы мне оказали. Сердечно благодарю за теплые слова напутствия и поддержки моих товарищей, прозвучавшие здесь. Итоги голосования я расцениваю как искреннее одобрение политического курса, который мы с вами сегодня проводим, курса на перестройку, на обновленный демократический гуманный социализм. Это драматично происходило. Сессия продлилась с 10 утра до 11 вечера, потому что надо было ввести изменения в существовавшей тогда Конституции Советской Социалистической Республики. Это вызвало много вопросов. Потом безальтернативно Верховный Совет избрал на введенный уже институт президентства в Казахстане Назарбаева. Неотлаженный Верховный Совет, первое крещение многих депутатов на этом заседании вызвали определенную трудность. И, конечно, Назарбаев боялся 2 дня продлить сессию, и он очень попросил, даже на колени, попросил депутатов ночью работать и закончить избрание его президентом. Торжественно клянусь верно служить народу нашей многонациональной республики, строго следовать Конституции Казахской Советской Социалистической Республики, гарантировать права и свободы граждан, добросовестно выполнять возложенные на меня высокие обязанности президента Казахской Советской Социалистической Республики. Заповедный напев, заповедная даль, свет хрустальной зари, свет над миром встающий. Мне понятна твоя вековая печаль, Беловежская пуща,
Беловежская пуща, непонятна твоя вековая печаль. Беловежская пуща, Беловежская пуща. В начале декабря 1991 года, 8-го точнее, Беловежская встреча трех глав государств объявили о распуске Советского Союза. Когда мы принимали закон о государственной независимости, и все остальные наши советские республики стали уже независимыми государствами. Остались мы с Россией. По большому счету, теперь уже по истечении времени можно сказать, президент наш очень сильно оглядывался на Москву. В непростое время собирались на вторую сессию Верховного Совета Республики депутаты. Неясная перспектива экономического суверенитета. Все это придавало работе сессии деловитость и требовательный настрой. Нет простого ответа на все сложные вопросы, но вовремя и здраво осознать их – это уже начало решения. Сессия началась с торжественного принятия декларации о государственном суверенитете Казахстана. Назарбаев на первое заседание, первый день обсуждения этого закона не посетил Верховный Совет. Конечно, я его попросил 16 декабря побыть по той простой причине, что все-таки эпохальный закон принимается. Если история восстановит всю правду, я счастлив за то, что я провозгласил принятие закона о государственной независимости. Верховный Совет 12-го созыва для Казахстана – это был исторический Верховный Совет. Вы помните, Декларация независимости объявлена была 25 октября 1990 года. Это утверждение гимна, герба, символов, флага Республики Казахстан. То есть все, что было связано с независимостью Казахстана, как раз принималось депутатами Верховного Совета 12-го созыва. За 4 года принято было Верховным Советом более 250 законов. Это равно было количеству законов, принятых со все времена Верховного Совета Республики Казахстан, тогда Советский Социалистический, с 1936 года. И я не побоюсь сказать, что если Верховный Совет такого типа просуществовал бы по сей день, то Казахстан совершенно другим стал бы. Помните те наши факты, которые мы принимали на второй сессии, где мы вначале настаивали на штрафных санкциях. Теперь об адекватных мерах. Товарищи, они приняты вперед нас. Я вот довожу до вашего сведения. Это вопрос не такой простой, чтобы его решать без серьезного и обдуманного обсуждения. Фундамент нового государства – это заложено нашими законами. Начиная от закона собственности, кончая до законов конкуренции. И, конечно, система власти заложена была нами. Был принят первая конституция, была принята в январе 1993 года. Конституция была принята Верховным Советом 28 января 1993 года, на которой он поклялся быть верной этой Конституции. Конституция эта разрабатывалась 1,5 года. Принимали ее 2 месяца постатейно, каждое слово обсасывалось, каждое слово. Парламент того созыва был очень агрессивный, и ни один вопрос не могли решить без длительного подробного обсуждения, подетально. И это, конечно же, вызывало нездоровую реакцию со стороны президента Нурсултана Назарбаева. Поправки проголосуем, определитесь, и потом в целом проголосуем. Я не скрываю от вас, что в Верховном Совете в будущем
должна быть хотя бы группа депутатов, которые твердо стоят на позиции президента. Хотя Конституция 1993 года, утвержденная, принятая Верховным Советом 28 января 1993 года, не предусматривала распуска парламента. Парламент заканчивал свои полномочия в 1995 году, то есть механизма распуска, разгона парламента не было. И тогда Назарбаев применяет очень хитрый ход. Он начинает программу самороспуска парламента. Вот перед вами сидит действующее лицо реализации той программы. Я как раз был в кабинете у Нуркадилова. Он был председателем совета города, я был первым заместителем. Раздается звонок Назарбаева, и он говорит Нуркадилову, что вот необходимо поработать так-то, так-то, так-то и так-то. Нуркадилов говорит: Нурике, все сделаем, что нужно. Нуркадилов приглашает господина Нургисаева, который был председателем совета Алатауского районного совета, и предложил ему. Такой произошел, я бы сказал, торг в течение одной ночи. Нуркадилов, конечно, дал ему гарантии и вызывает меня в 8 часов утра и говорит: вот он сегодня будет назначен председателем районного совета Советского района. И своим постановлением Нуркадилов назначает его председателем исполкома районного совета Советского района. И Алатауский район рапортует, что он сложил свои полномочия, и районный совет Алатауский распустился, ликвидировался. После этого, как грибы после дождя, пошли рапорты со всех практически уголков страны, что советы распускаются. И когда началась работа сессии Верховного Совета, это было 8 декабря 1993 года, то в процессе работы сессии более 40% советов уже самораспустилось на местах. Вот таким неконституционным способом, волюнтаристическим методом сверху, по указанию президента Назарбаева, так сказать, момент, когда об этом не знал председатель Верховного Совета, уничтожается Совет районных депутатов и выбивается почва из-под ног Верховного Совета. Для обывателя было сказано: да, действительно, это все естественно, мы перешли, стали независимым государством, у нас появился президент нашего государства, то советская власть чисто исторически, что ли, уходит. Но подоплека была такова, что лично по указанию Нурсултана Назарбаева, для того, чтобы уничтожить Верховный Совет 12-го созыва. Первая Конституция была создана на основе Конституции Советского Союза. И она, так как Казахстан объявил себя независимым государством, многие положения этой Конституции не соответствовали нашему государству. Как вам здесь работалось вообще в целом? Какая была обстановка в парламенте? Ну, это 13 СОЗов, я был в Алмате. 13 СОЗов начинал с того, чтобы президент представил им указы, принятые между двумя СОЗовыми. Это с декабря 1993 года по апрель 1994 года. А там, как говорят очевидцы, 29 указов, имеющих силу закона, подписал Назарбаев, в том числе и указы, которые граничат с криминалом, например, открытие секретных валютных счетов за границей на валюте, не называя имя, отчество и происхождение денег. И это было в определенной степени страшно для президента. Как всегда, лишь обещаются миллионные инвестиции, якобы для санации этого предприятия. Мы проверили по своим каналам данную фирму и выяснили, что практически все австрийские банки отказывают Нордексу в кредитах, что для нее смерти подобно финансовой. В связи с этим я уполномочен поставить следующие вопросы. Первое.
Знает ли президент, что колыбель, воспитавшая его и сотни других людей, пытаются продать этой фирме? Почему мы такой ненужный парламент будем принимать нужный закон? Мы парламент или кто? Уважаемый Каратай Турысович, уважайте меня как представителя народа. Я не скрываю, что вы меня поставили в очень тяжелое положение. Я этого не ожидал. Конечно, ему не по душе был и этот созыв. Он искал причины и нашел заявление Квятковской по одному из округов Алматы, что там нарушались законы при проведении выборов в Верховный Совет 13-го созыва. В субботу до 12 часов. Да уже мы полностью победили по всем статьям. Депутаты обвинили ее в сговоре с президентом. Сама Татьяна категорически отрицает эти обвинения, считая их нелепыми. Через полгода появился исковое заявление Квятковской, небезызвестной всем Татьяны. Она была запланирована заранее. И я на цифрах это докажу везде, даже в любом суде могу доказать. Для того, чтобы баллотироваться в депутаты Верховного Совета Республики Казахстан первого созыва, нужно было собрать 3000 подписей. Поддержку свою. Она была единственный кандидат, который вместо 3000 собрала 19 тысяч подписей. Избирательный участок, в котором она баллотировалась в Алмате, имел 22 тысячи избирателей. То есть сами подписи говорят, что она была избрана. Но ее специально не пропустили. С целью была разогнать этот Верховный Совет. И создать ручной парламент, что и было сделано. И Конституционный суд, это было 6 марта, по-моему, 1995 года, выносит свой вердикт на основании заявления Квятковской по одному только избирательному округу. Он указывает, что Верховный Совет 13-го созыва признается нелегитимным. В этой связи возникает вопрос, а почему же Нурсултан Назарбаев как президент обращается в Конституционный суд? Конституционный суд по закону обязан был рассмотреть заявление Квятковской, в течение 30 дней ответить Квятковской на ее заявление. Если были замечания по данному округу избирательному, признать выборы недействительными по этому округу. Центр избирком и президент должны были назначить новые выборы по данному избирательному округу. В одном из 135 округов должны были провести выборы, и парламент должен был работать. Тогда был мой уважаемый, можно сказать, и современник, друг Олжас Сулейменов, депутат. Я в санатории находился, он позвонил, что вот по вашим средам нас тоже разгоняют. Я сегодня буду проводить митинг, как бы протестные собрания в Доме демократии, если сможете приезжать. Я приехал, к моему приезду, вечером это было. Потушили свет, на свечках там люди поговорили, возмущались. Олжас объявил о своей голодовке. Многие голодовку объявляли. И Верховный Совет сегодня существует. Тогдашний председатель Верховного Совета, который подарил решение Верховного Совета о переносе столицы, Кекельбаев, очевидцы мне рассказывали, что он рыдал, просто плакал от безысходности. Мы 20 августа 1995 года вышли к зданию Верховного Совета с протестом, что нельзя принимать Конституцию референдумом, потому что это очень сложный механизм. По тексту проекта Конституции устанавливается неограниченная никем и ничем не ограниченная монархия. Подвезли ОМОН. Нас было 20 человек, молчаливая голодовка была, никому мы не мешали ничего, закрыли рты.
отвезли в Советский районный суд, ныне это Алмаринский, и осудили. Камер, давай. Что тебе, дороги вот эти 2 звезды, что ли? Выключи. Уберите камеру. Как это делалось все? Вот в советском райотделе сперва меня там избили, а потом Бектасов был подполковник в то время полиции, который работал с общественными организациями. В здании суда предупредил меня, не вздумай идти домой. Я сказал, специально пойду домой, я посмотрю, что вы можете сделать. И я очнулся на 4-й день в реанимации. Это политическая акция. Немножко снизить мою активность по поводу высказываний по государственному перевороту, который 11 марта случился. Это был июль 1995 года. Президент приехал в Анталию в краткосрочный отпуск. Но фактически эти недолгие 10 дней были наполнены его напряженной работой над законопроектом. Меня поразило обилие проработанной им юридической и специальной литературы с его пометками, закладками, комментариями. Все это дополнялось большой стопкой блокнотов, исписанных напористым каллиграфическим почерком президента. После распуска 13-го созыва он референдумом принял Конституцию свою. Это тоже нелегитимная Конституция, потому что референдум согласовывается парламентом, а тогда парламента не было. А вслед после принятия Конституции он референдумом продлил свое полномочия. Некому было защищать Конституцию Казахстана. Некому. Как мы видим, на этот промежуток времени Нурсултан Назарбаев сосредоточил в одном лице законодательную власть, исполнительную власть, Конституционный суд, Центр избирком, право назначать и утверждать структуру правительства, назначать премьер-министра Казахстана, право назначать председателя КНБ, генерального прокурора, судей Верховного суда и местных судов. На Назарбаева распространяется закон от 27 апреля 90-го года, где четко, дословно написано: президент избирается сроком на 5 лет не более 2 раз подряд. Все. 10 лет его кончились, законы 27 апреля 2000 года. И с этого дня власть у нас узурпирована. А это уголовная статья. Главное, я понял сигнал сейчас народа. Не оставляй пост, продолжай дальше работать. Если мне позволят здоровье и силы, если будет такое единодушие и поддержка народа, я буду работать только сколько мне позволят.